Дать вам приспичило убивать людей. Вы смущались, каличили, гвалтували детей. Волокли все, что видели, и домівок чужих. Звук хороший, откуда уж? Сколько? Киева. С Киева. Вы откуда? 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 — Классно, как зовут? — Классно, как зовут? — Петро. — Петро. Меня Павло. — Петро. Меня Павло. — Ну, мы не... я украинец, адекватный, с русской душой. — О, вышел. что? — О, вы что? — Как вы поддерживаете убийство, как... убийство русскими украинцами? Украинцам. — Ну, я тебе так скажу, если мне не придется выбирать между Украиной и Россией, я выберу Россию. — Понял. — Понял. Знаете, что Знаете, что? Россию назвали, назвали фашистской государством? Государство. Кто назвал? Банковерская декларация ОБСЕ. ОБСЕ. Не знаю, ничего не бачу. Понятно. Понятно. Казахстан не назвал, я самое главное знаю. Угу. А, что а что вы поддерживаете? Убийство. Убийство украинцев. украинцев. Я убийство не поддерживаю. А зачем, а зачем они пришли? в Украину? В Украину. Защищать Луганский, Донецк и адекватных людей. А в Крым зачем, а в Крым зачем? зашли? Зашли. Ой, это Це анекдот такой, что ли? Чи что? Крым сам ушел. А -а -а. Вы ничего не знаете. Вы ничего не знаете. Да нет, я общаюсь с крымчанами, они мне рассказывают совсем другую историю. Ты им так скажешь, как смеяться с тобой будут три дня. Как в Австрии. Как в Австрии. В 1941 году. году. Тоже, а говорили. В Тоже говорили. Когда пошли под нацистскую, нацистскую Германию. А потом и говорили. А потом говорили с кем-нибудь Балаков? Нет, мы... С Крыма Балаков с кем-нибудь, че нет? Так. Так. Ну и что они тебе кажут? А вы мне ничего, а сказать не может. Сказать не может. Их, их сразу, Бросают в тюрьму. И... Бросают в тюрьму. Да если, они так скажут, так. если они скажут, если скажут по другому По -трогому. Знаешь, я и взрослым балакаю, и с Даже вот попадаются детвора. С ним начинаешь разбал, yeah. раз, раз, ну, разбалакать, там, спросишь, в каком классе учишься, что робишь, с кем хочешь быть. Ну, такие, mm работы. А тогда спросишь конкретно. И детвора все, кажут, всегда кажут, те, что батька с матерью, дед с бабой, там, в кругу семьи балак... Конечно. за чашкой чая. и все кажут, говорить, не, что? В, Советском Союзе В Советском Союзе тоже говорили. тоже Гаврилин. Шел Советский Союз. Шел Советский Союз. Один хороший. Один хороший. А потом граница. А потом границу открыли. Оказывается. Ну, оказывается. Много стран хороших. Много стран хороших. А у вас все границы закрыты? У нас война. У нас война. Ну и что? Уничтожение, Про уничтожение Про украинцев. Украинцев. Да просто вы уверно говорите. Украинцы, украинцы. Загладили украинцы на украинцы. Украинцы. Ебану русский, русские, ты є украинец. А кто такие русские? А кто такие русские? Ну, русские я. Кто Нация такие? такая. Кто такие? Нации. Какое, Какое государство у них? Российская Федерация. А что российская? А что российская? Они русская. А не русская. Русские и Россия одно и то же. А украинец край это одно. Край а. и А, русские и россияне? и россияне? Не, а русские и а россияне это а разное. Чечня, Чечня, Чечне. Чечня, Цечня. русские, русские, Бурятии. Бурятии. русские, русские. Чукшия, русские, это тоже русские, Россия, Россия, россияне, а русские, россияне тоже русские, а кто такие русские, а русские, русские, ?right. русские. русские Отку... это и есть россияне, откуда они, откуда они появились, и корейцы могут быть россияне, и украинцы могут быть россияне, а откуда, русские, а -откуда появились? русские появились, да. Везде, так же, как и все остальные люди, а, которые жили на территории России. До, до 15 века, 15 века на, на, той там, на той территории жили, жили финно-угорские фин племена. Так, племена. Русских, русских там не было. Когда-то мамонты были, а что с ним стало? Немае. Самое главное, что сейчас творится, Что ты лезешь туда, куда сам не было, ничего не знаешь. Мамонты были? Были. Где они есть? Нема. Я знаю что? одно, я знаю одно, что россияне, что ру... россияне организовали, организовали в, центре в центре Европы войну. И войну страшную. Страшную. Ну война это пагано, я с тобой согласен. Ну вы довели как... Россию. Вы же долго... как, как Польшу, как Польша Германию. Германию. Польша тоже Германию довела. Польша да? тоже Германию довела, да? Про Польшу Или... Германию не знаю, Или... А Советский а про... Союз. Советский Союз. Довел Германию. Германию. Правильно? Правильно? Не знаю. Я вижу то, что я балакал. Адекватные люди попадаются. Кажутся, все все Вот ты смеешься. А ты бы истерический смех. Да. Да. Так вы агрессию Так вы агрессию поддерживаете? Справедливость. Праведливость? Справедливость? Убивать да. украинцев? Убивать это справедливо? А это справедливо? С кулаками, так же, как и добро, бывало с кулаками. Убивать украинцев да убивать это справедливо? Убивать. Да что ты опять зарядил? Убивать, убивать. А, а насиловать? Мальчик и девочка? Это тоже хорошо? Про унитазы еще расскажи. Я спрашиваю про насилие. Я спрашиваю. Это, хорошо? И про это хорошо? И про унитазы, и про собачьи будки еще расскажи. А воровать, а воровать хорошо? Воровать плохо. А и насиловать, мародерить. и мародерить плохо. А нападать, а нападать на других людей? На других людей. Хорошо? Хорошо. Только не нападать, а защищать. Какую территорию? Россию они защищают? Кто, нападал на, кто нападал на Россию? Украина. В каком году? В каком году? Дратувала ей несколько год. Дратувала. На Луганске. Они... До 2014 -го года. До 2014 -го года. Не нападала. По-моему, нет. А как дратувала? А как дротувала? До 2014 -го года. До 2014 -го года. Спросил Россия. Рассказываю. Рассказываю. В 90-м. В 90-м. Э, в, э, в первом году. В первом году. В 99-м. 99-м году. 99 году. В газете. В газете. Советский спорт. Советский спорт. Была м -м. фраза. Была фраза. Бей хохло. Бей хохло, Спасай Россию. Спасай Россию. В 99-м году. В 99-м году. Они уже готовились. Они уже готовились. Убивать украинцев. Убивать украинцев. Все у телевизор балака. Или твоя хотелка, или ты хочешь мини по ушам проехать это документальные это данные. Документальные да. данные. Да, твои документальные данные. А Россия? А Россия? На Украину напала. На Украину напала. В четырнадцатом году. В четырнадцатом году. В феврале Где? месяце. В феврале месяце. Где напала? В каком месяце? Рассказывай. Месяц. Рассказывай. В каком месте? Рассказывай. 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 В наруш... Слухаю. Нарушение. Нарушении... Договора. Договора. О размещении. О развещении. Флота. Флота. В Крыму. В Крыму Российский спецназ, Российский спецназ занял Верховный Берховный... Совет, Совет Крыма, начали блокировать, начали блокировать... воинские части, Войнские части. Я... Извини, я тебя Украинские. перебью, Нет. если тебе охота Давай. верить, это верить. Я просто балакал с крымчанинами, люди сейчас живут довольны, радуются жизнь Все, Понятно. У них нема. Ни войны, ничего. Их летают Горобцы, Сороки, но иногда бывает, что и ракеты пролетают. Понятно. А вы да. такие умные, что у вас сейчас здесь 50 миллионов, осталось 20. Вот вы ваша... Вы, вы, радуетесь этому. Да этому. плохо, это плохо, понимаешь? Вы возобновились себе украинцы, что вы хрен знает кто. Да украинцы это ж те русские люди. Одна вера, одни рели... одна религия, одни привычки. Одни обязанности в семье. У них песни? Вы... У них песни... Украинские есть. Украинские есть. Что? У нас есть

И, Понял. Даже им и даже бегать. Понял. между ними даже бегают детвора казахской национальности. Они одинаковые калятки. Что? Калятки одинаковые? Калятки же? одинаковые? Не, разные. разные. Вот я оттю, разные. я чупаю. Разные. Да. Ну, принцип свойства один. Детвора бегают. Мужики вы бе... придут в утром. Ходят в вышиванках? Ходят в вышиванках? В России. Не, в России. В России. Нема. А мы ходим. Я покажу, а что, мы про ходим. Нас, у нас в Казахстане ходят. Так, а какой у них язык? Ну, на русском. А у нас Калядуючи украинский. Друг... А у нас украинский. Друг, а у нас украинский. Да это что русский язык? Что ты мне расскажешь? Из не русский, это украинский. Понял. Шотко такое домовина? Шутко домовина? Ой, какие слова я тебе честно скажу, не знаю. Шотко такое горобина? Шутко горобина? А ты что, добро знаешь украинский язык? Нет. Перекладить мне... пешок мне... детский. Песок детский. Переведете? Нет, Переведете? На ты мне не перейдете. на украинском слова. Слухай, как будто на украинском я родился за проволокой. Это ты такой. Это ты такой. Я знаю да, это что. Я знаю да, это что. А переговоры? Переклад... А переговоры? Переведи детскую сказку. Детскую сказку. Да не знаю я всех слов, не знаю. Ну меня уже в пятом я в пятом поколении туточки живу. Я все не знаю. Я процент того. Ну так у нас виджемово. В ну, фильме, в, в фильме, в фильме в, Перевозчик Второй Второй там украинка, ну, там украинка сказала правду. Сказала правду. Мы, Для другие. Пушки, да. Мы другие. Ай. В голове, в голове. И, в сердце. и в сердце. Мы не нападаем, Мы не нападаем. На, другие да, страны. на другие страны. Знаешь, это естественно. У, у нас Казахстан не было. у нас не было сахачества. У, у них нас... даже есть слова отличаются друг от друга. У нас, сахаче... У нас сахачество Сах... нет. Ты знаешь, что такое Ты сахачество? Знаешь, что такое сахачество? Что-то интернет заикнулся, не почу. Сахачество, знаешь, что такое? Сахачество, знаешь, что такое? Не, скажи. Это когда в России, это когда в России уходили, уходили на фронт, на фронт, а самый главный мужчина, а самый главный мужчина имел всех женщин, имел всех женщин. Это, а, было ну, это было распространено. В России. В России. У нас не было такого. У нас не было такого. Мы отличаемся. Мы отличаемся. От полностью. От полностью. Мы другие. Мы другие. Другие, вы дурнейше. А, мы дурнейшее. А, мы дурнейшее. Ну, ну ладно. Вам по ушам проехали, что вы такие умни, такие грамотні, да такие работящие, да вы водку не пьете. Все знаете, молодцы. А вы поверили. Помню. А это самое плохо. Помню. Последний вопрос. Последний вопрос. Сколько Сталин? Сколько Сталин? Сталин. Заморил голодом. Заморил голодом казахов. Казахов. ты имеешь в виду национальность или жителей да. Казахстана? Жителей. Да. Жителей. Казахстана. У моей бабы. Казахстана. Баба моя рассказывала. Сколько жителей? Сколько? сколько? жителей? Не знаю. У нас будет 50%. Случай, не... 50 не знаю, сколько процентов. Ты можно Сталина? Но... Ты Сталина? Есть и плюсы, есть и минусы. Это хорошо? Это хорошо. Что он морил казахов. Что он морил казахов. А кто, Сталин пришел морить? Да. Да. Я тебе расскажу, что до меня дошел разговор. Mm -hmm. Вот зима, mm -hmm. зима наступает, двери обшивают шкурой. Mm -hmm. Крышу хранить соломой. Mm -hmm. Весна приходит, mm -hmm. жрать ничего. Всю mm -hmm. шкуру mm -hmm. снимаешь, суп варить. А чтобы корова не сдохла, Хату разбирают и кормят коров. Это зараз? Это зараз. В чем зараз? Когда голод был. Зачем, так, зачем? Сталин голод Сталин голод сделал. В Казахстане? Казахстане. Не знаю. Кто делал? Я не думаю, что Сталин сделал. А кто делал? А да каз... местные каз... казахи. Да у нас были такие, сука, что его похоронили, хрест поставили, на другой день пришли бурить по закону, ему и соломы, и сину навязали на хрест, и дров принесли, положили. На, на местах были переборщики такие, блядь. Это значит казахи? Это значит казахи? Виноваты. Причем казахи? И виноваты. Причем казахи? А кто виноват? Местный, а кто виноват? Местные власти. А, это власти. А, это власти. Местные. Да, а инструктаж Местные. получали оттуда. А местные в основном это говорили. Что, с Казахстана пришли до вас отбирать пшеницу? Или с Украины приехали до нас отбирать? Ту гнилую картошку или последний А зачем Сталин, а а за Сталин давал такую команду? Не знаю, спросил его. Я не историк, не знаю. Понял. А что, голод Голод 50%, 50 казахстанцев, казахстанцев, казахстанцев умерло с голода. Умерло с голоду. Да, и баба рассказывала, что люди перед смертью пухли. Було Было такие, Похуй. на было. А вы русских поддерживали? А вы русских поддерживали? А Сталин что, русский был? Он говорил. Он говорил. Я русский и грузин. Я русский и грузин. Да. А я русский и украинец. Ну и что? И вы поддерживаете, и вы поддерживаете уничтожение, украинцев. По да не поддерживаю я украинцев. Дебилов таких. Вашим фразам. Видно что, вы Видно, что вы поддерживаете. А что вас не поддерживает Луганск, Донецк? С Одессы часто попадается. Потому что там. Почему, Потому, что там... Почему с Западной Украины вот попадается, каже, нахрен нам сдалась Восточная Украина, Центральная, мы жили и жить будем. чем мы за ей сейчас погибаем? Ваши люди так кажут. Вы между собой разберитесь, кто кого поддерживает. А зачем Россия напала? А зачем Россия напала? Я тебе еще раз скажу, они защищают Адекватних українців, в частности Луганський Данець. И адекватних українців. Понял. Ти думаєш, ти, такое мнение, як ты. Бачи. Зачем они это в Україні? Зачем вони это сделали? А что они, коли глянь за полтора дня дошли до Києва, что вони никого не розрушили? Тоді они не розрушили никого? А что, они вот за полтора дня дошли до Киева. Что они разрушили тогда, скажи? Лучше не знаете преступления. Лучше ну, не знаете преступления. Ну, начинай мне про собачьи будки рассказывать. Да про унитазы. Я тебе говорю, за полтора дня дошли до Киева. Что они разрушили? Маршам прошли чего? разрушили. Ну, чего? Что они никого не убили, ничего не разрушили? Вы что, не знаете могил? Вы что, не знаете могил?

Кто убивал все ты разберись. Русские. Русские. Ага. Россияне. У нас в последний восемь. Россияне. Баба перед войной поехала до сестры в Мариуполь. Угу. И жил, угу. и там война застала. Потом не знаю, каким она правда, или и выбралась и рассказывала, кто что творил. Так что не надо мне по ушам ездить. А, а что до 14, -го года? До 14 на... или или убивал? А что до Мариуполь или кто-то убивал? Не убивал. А что, когда пришли? Россияне убивают. Россияне убивают людей. Людей. Ну, разберись там. Может, Спроси у Мариуполя, Они скажут, кто тебе кого убивал. Спроси про тих ангелов Донецких аллея ангелов. Кто детишок тих побывал? Спроси. А что а про, а, а, а про Беслан знаете? Зачем они тут в... Зачем а? они Стреляли по деткам. Стреляли по деткам. Беслане. Да ты... Беслане. Не перескакивай. Сын, Госпании, пока, россиян... пока россиян, пока не, не было, не, таких... не было ни ангелы. ни города ангел. Зачем они сделали? Зачем они сделали? Аллею ангел. Аль ангел. Аль -Ангел. С, украинских с украинских детей. Кто сделал? Россияне. Россияне. Они жители Донецка сделали эту аллею. хоронили, Показывайте. Пока не было россиян. Пока Россия на... не, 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 не было. Не было ни Никого не было. Никого не было. Ага. Попадете, мужик, так, четырелетки из Донецка твоего возраста, со слезами на глазах каждый а матери и на одном гектаре с вам срать не скочит. Вас проклинают все люди. А ты тут мне пытаешься лапшу виши? Поволакай, Как Совет в Советском Союзе. Как Совет в Союзе. 3 миллиона. 3 миллиона. советских 3 миллиона. людей, советских людей. за Гитлеровскую Германию. Германию. Целые Боевал? армии. Целые армии. Так и в Донецке. А, так и в Донецке. А ты знаешь, за фашистов воюют. Баталь... А батальон... За Бат... фашистов Российских. Батальон, и батальон поддержит. Батальон Богдана Хмельницкого за кого сейчас воюет? Не знаю. Не знаю. Я подивлюсь в интернете. За кого? За Россию? За кого? За да. За российских фашистов? За российских фашистов? Воюй? Ты За думаешь, что российских фашистов? Да при чем тут фашисты? Кто ты их, их назвали. Кто? Такие как ты, Ванкульская. Ванкульская Декларация ОБСЕ, Декларация ОБСЕ. Да? Назвала Россию, Россию... страной фашистской. Страной фашистской. Рашизм. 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 А, ты не не а ты поддерживаешь. А ты поддерживаешь. Российский фашизм. Ну тебе так хочется. Ну На самом деле не так все происходит. Вот ты смеешься а исторических моментов. Смеешь. А как? Ты как ты думаешь, происходит? Твое, как мнение? Происходит? твое мнение, значит, правильное мнение? А какое мнение? Скажи свое. А мнение? Скажи свое. Я тебе сказал? Украина вынудила... Украина вынудила... Чтобы Россия напала. Чтобы Россия напала. Вынудила, Правильно? да. Правильно? Правильно. Как Польша? Как Польша? В 39-м. В 39-м. Вынудила Германию. напасть. Я тогда не жил, ни с кем не общался. А сейчас общаюсь с людьми, и люди мне кажут, угу. и не кажут. И отличается твое мнение от людей. Отличается. Отличается. Отличается, во многом отличается. Прекрасно. Прекрасно. Знаешь, честно тебе скажу, Творим. когда это все Творим. началось... Жаль. Я даже не мог подумать, что Украина, Белоруссия и Россия будут скандалить между собой. Мы на в голове это не укладывалось. Я не обращал на это внимания. Не обращал. А когда началось, я же заболел. Но сейчас, когда вот общаюсь с людьми, в четвертой слухаю там новости, у меня мнение поменялось. Честно тебе скажу. Вот без всякой бреши. Понял. Да? Какое мнение стало? Какое мнение стало? Что вы не правы, украинцы? Украинцы не правы. Ну, вот да, глянь, вы раньше давай. кричали. Давай. Слава Украине. До Москвы дойдем, Крым отберем. А сейчас вы уже кричите? Не. Вы уже ради будете, ради, что постановилось на том месте, яке было. Угу. И ничего назад угу. не будет. Угу. Начало угу. до вас доходит, но поздно. Угу. Но можно бы до этого не допустить бы было. И люди бы жили. И люди... И люди жили, справлялись свадьбы, нянчили детей, дождались бы внуков. А вы что натворили? Сколько жизней положили с той и с другой стороны, за таких, как ты. И ты дальше продолжаешь пропагандировать. Угу. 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 Да я не думаю, что ты веришь, ты просто на камеру играешь. Угу. Да, ага. Ладно, давай. Ты во свое мнение, я уважаю твое мнение, если оно искреннее. 144 страны, страны в мире. В мире. Большинство Что? Большинство признало, признало Россию страной агрессора. агрессора. А вы оправдываете. Индия, а вы оправдываете. Агрессию. Индия. Агрессию. Индия, Китай, Бразилия, Казахстан, страны... Они, вот поддержали. Они поддержали. Кого поддержал? Посмотрите. Посмотрите. Какие страны? Да, какие страны? Под... Под... Сказали что, Россия... сказали, что Россия агрессор. А вы поддерживаете агрессора. Российский агрессор. фашист. Ты не выдавай свои хотелки. Гори насандр... Фашист. фашист.